Приветствую всех зрителей своего канала. Меня зовут Юрий Тетерин, это Максим Тетерин. Мы идем на рыбалку. По дороге на рыбалку, как обычно, у нас по плану копаем червей. Прям не отходя от кассы, можно сказать. Что ж, сегодня разноплановая рыбалка. Разные снасти, разные донки. У меня желание поймать налима есть. Там Олег Чебыкин еще уже на месте. Он собирается ловить на фидер. Максиму какую-нибудь снасточку сделаю, пускай тоже ловит. В целом, для начала, как обычно, не как обычно, сейчас делаем такую традицию. Спасибо всем, кто помогает в сборе на комп. И денег собралось где-то около 4000, чуть больше. Реквизиты, кто еще хочет помочь, внизу под видео будут. Ну а в целом, все, что сегодня будет происходить с нами, вы увидите в дальнейшем. Пока роем червей, Максима обучаю искусству Дауса, пускай учится копать червяков. Для начала, для того, чтобы научиться ловить рыбу, сначала научиться копать червей. Ты можешь ставить и крокодила ставить. Маленькая? Надо на налима. Обезьяна. Ну, посмотри, как плаваешь. Видишь, как плавать надо, ты плавать не умеешь. Она мачка? Давай, закидывай. Да уплыла, давай закидывай. А вон там. Она обратно на ту сторону. Тебе не под палец она сделана. О. Не рано браться, не будет мотаться у тебя. Возьми маленько, сдави. Вот так вот раз. Подвел под палец, держи пальцем. Вот и все. Тихо. Подожди, у тебя дай успокоиться. Видишь, тебя болтается. Все, давай закидывай. Все, застегивай сначала. Сейчас насадишь, полезай по радуге наверх. Посерединке, да, она втыкается, такое ощущение, что... Сейчас посмотрим, вот она. То, что рыбалка у нас продвигается, но мы толком ничего не снимаем. Сильный ветер мешает съемке, и лишний шум ни к чему в кадре. Рыба клюет. Вот такой вот сделал, так вчера ловил небольшую снасточку Максиму, типа фидера, но там не фидер, просто доночка с небольшим грузиком. Он полавливает всякого вида рыбу. И закидушки я поставил. Но основная рыбалка, на которую я надеюсь, это все-таки налим. Закидушки на него рассчитаны. Ночью я насажу большие пучки червей. Возможно, где-то будут ерши, они сейчас попадаются, тоже я буду оставлять. Ну и если будут попадаться налимы, это будет очень хорошо. По крайней мере, сегодня я на них нацелен. Олег ушел покопать червей. Благо то, что копать их далеко ходить не надо. Сами видели, мы тут недалеко по дороге шли и накопали. Ну, в целом, рыбку ловим, отдыхаем. Ну, в данный момент приготавливаем поесть маленько. Ночью постараюсь заснять процесс приготовления какой-нибудь, возможно, рыбки, если будем делать. Но охота попробовать что-нибудь приготовить. Тем более были предложения у зрителей. То, что почему давно нету приготовления пищи, почему ничего не готовим на рыбалке. Вот сегодня попробуем что-нибудь сделать. Ну что ж, наступают те самые предсумеречные часы, перед которыми надо по-толковому насадить червей. На закидушках, которых проверял, червей практически нету. Нету вообще, я бы сказал. Как и на этой, допустим. Сейчас надо исправить, надо эту ошибку. И насадить на крючок большой пучок червей, который в дальнейшем
по идее, должен соблазнить Налима. Налима у нас уже поймал Олег 2 штук. Правда, небольших на фидер. Но все-таки. А я вот проверяю и хожу. У меня на очередной закидушке уже нету червяка. Вот таким вот пучком насаживаю. Червяк большой просто. Его такого одного хватит. И будем ждать поклевки. Хотел приготовить рыбу какой-нибудь вечером, перекусить, но пока никакой рыбы, которую можно было бы приготовить, я еще не поймал. Поэтому приготовить пока нечего. Но, скорее всего, и не буду уже, потому что ночью готовить что-то неохота. Лучше по старинке. Лапша быстрого приготовления, плюс колбаса, прочее и прочее. Ну вот, первые стадии налименок попадаются. Кстати, это в натуре налименок, потому что назвать его наливом тяжело. Как обычно, он заглотил по самой неболой. Достать крючок из него я вряд ли смогу даже экстрактором. Придется его забирать домой. Походу дела. Я не знаю, на этой или на той что-то есть. Не трогай ту. Не трогай там. На какой-то хорошая рыба сидит. Ой, блин, как мне быть-то? Подожди. Он перехлестнул за ту закидушку. А? За ту закидушку перехлестнул. Иди сюда. Так доставай его наперед и все. Сейчас снимать там. Какая происходит ситуация. Вообще хрен поймешь, что происходит. Он, наверное, и завел, да? Но закидушку запутал. Максим, принеси это самое из пакета, где закидушки лежали. Эти щипцы, которыми, знаешь, этот. Мне кажется, закидушку себе достать будет обратно. Уж ты-то. Но где-то еще что-то блинит. Это на иврите. Да, я блинчуин. Неплохой налим. Да. Тогда какой хороший рыба-то? Налименок. Подожди пока, у меня это до сих пор пассатижи там. На, этот пакет положи его. Ничего. Да. Густерка. Вот такая у нас вот конец весны, начало лета. Можно сказать, это уже пик темноты. Темнее уже не будет. Копейк. Это еще камера так передает темноту, а по-настоящему на улице еще светлее, чем кажется.
Дик что звякнуло? О, Вот где трещало-то, значит. да навряд ли этот мог трещать. Ну-ка, Еще трещалка не выросла. я что не вижу. Блин, крючок-то они вроде как и рядом. Так, мелька по улову. Что здесь имеется у нас? Всякая шушера. В основном густерки. Здесь окунек. Ну, сейчас последний вот этот поймал галимчик, которого ночью поймали. Это в районе полкило. Ну, такая рыбка вроде бы приятная. Хотели приготовить, наверное. Так, ничего не приготовили. К вечеру не было ничего готовить, а с утра уже неохота. Максим пек так. Народ смешил, короче говоря. Так, у Олега, что там есть? Вот щуку он поймал на фидер. Тоже где-то в районе килограмма. Отцепилась, не знаю, может там до этого. До какую-то мелкую рыбеху присосалась. Ну, вот так вот. Основная часть тоже у него это густерка и сапа. Вот так вот выглядит гриб-сморчок. Первый раз в жизни я его собрал, можно сказать, одного. Пока больше нету, но скорее всего и не будет, потому что мы уже все выходим из тех мест, где они могут быть. Олег нам объяснил, мы прошлись. Ничего тут не видно. Будем домой шагать, потому что шагать еще прилично, около получаса пешим ходом. Ну что ж, друзья, вот так вот и прошла наша рыбалка. Усталые, не выспавшиеся, мы идем домой. Но как-то продвигаться надо тихонечко. Олег ушел домой тоже. Понимаю, что выпуск, может быть, был не очень таким интересным, как хотелось бы некоторым. Но снимать хотел то, что на закидушке думал, Нарима половлю, но, увы, не получилось. Следующая рыбалка по плану, там, если кому интересно, это будет рыбалка, скорее всего, фидерная. И постараюсь съездить где-нибудь там, половить более-менее трофейную рыбу. Чтобы рыба была такая настой на что-то крупное. Там получится, не получится, уже видно будет. Но в целом все. На сегодняшний день рыбалка окончена. Спасибо еще раз, кто помогает. Кто еще хочет помочь, внизу смотрите реквизиты. Всем большое спасибо, кто помогает. Вчера тоже смс-ка пришла, пока на рыбалку шли. Тоже пятихатка прилетела. И это довольно неплохо. Что ж, будем прощаться. С вами был Максим Тетерин, Юрий Тетерин. Всем пока, до скорых встреч. Пока.